Вопрос на моем YouTube-канале было видео размещено, и человек прислал. У него 185 выход на каминной топке, кирпичная кладка, 140 на 230, либо 120 на 240, и 210 на 120 хочет загильзовать. Гильзуйте, окей, вопросов нету. Загильзовать можно смело, 100 на 200 будет мало, старайтесь максимально. Очень часто ограничены в гильзовании самой размером шахты и соплями, которые внутри, то есть раствор, который внутри, бывает плита даже перекрытия. Вот насколько есть возможность, это все равно будет лучше, чем ничего не сделать. Ну, конечно, если не там 100 на 200, уже под большим вопросом, лучше не делать, да ищите другие варианты. Вот если у вас 240 на 110, 110, 230, 120, 210, ставьте. Единственное, что делайте подключение под 45 градусов. Делайте верхнее окончание утепленной. И по поводу конденсата внутри, если у вас все четко сделано, никакого конденсата на внутренней стенке у вас не будет. Утепляйте на внутренней стенке кирпича, утепляйте снаружи кирпичную кладку в холодном помещении, в том числе и на чердаке, и ограничьте доступ к шахте из улиц. То есть верхний элемент закрывайте, чтобы воздух не поступал в шахту. Потому что если воздух будет заходить вам в шахту, конечно, у вас конденсат будет. У вас будет обмерзать, у вас будет иней, там будут у вас проблемы. Ставьте, монтируйте фреску под 45 градусов, не под 90. Вы еще мне про высоту не написали. Ну, даже если у вас там в районе 5-6 метров, то под 45 градусов. Верхний участок утепленный, и утепляйте саму шахту по стояку. Все у вас будет good. И не забудьте ограничить доступ внутрь шахты холодного воздуха. Это вверху ставится, перекрывается экраном, изоляция, чтобы не было воздуха. Потому что если вы воздух внутри шахты, то будут у вас проблемы.